Чаплинка и Армянская. Вот мы обеспечивали наших пограничников, десантников, вот, обеспечивали их вывод, в том числе я на собственном, на собственном автомобиле перевозил, до сих пор перевожу э, вещи военнослужащих, их семьи на материковую часть. Так случилось, что, скажем так, я как активист и не зарабатывающий на этом деньги, мне нужно было только на заправку моего собственного автомобиля. Вот, деньги проплачивал, давали деньги различные структуры, различные организации. Чаще всего это была благотворительность киевлян, моих друзей. Почему-то деньги, которые собирались через другие официальные министерства, сюда до меня не доходили. Вот. Я же оказывал помощь адресную, с личных средств, и также, вот я говорю, на собственных автомобилях я перевозил. И так получилось, что мне э, довелось встретиться с Олегом Сенцовым. Я не знал, до последнего момента не знал, что он какая-то известная личность, кинорежиссер. Вот, э, э, Значит, первый раз я с ним встретился после Курултая, крымского татарского народа 20 марта в Бахчисарае, вот, куда я отвозил от украинского дома, вручил ему стафет Джамилеву каску. И на обратном пути в северной части Симферополя мы встретились с Олегом, где он мне передал личные свои средства на заправку моего автомобиля. Вот там мы с ним познакомились, впечатление, очень хороший человек, мужественного вида, твердый, понимание, что, несмотря на то, что он, я так понимаю, житель Симферополя и Крыма, но не отделял себя от Украины, вот, и очень многие, я вот сталкивался с, с такими вещами не раз, это офицеры наши, которые имея собственные квартиры. На берегу моря они от этого отказывались, переезжали служить на материковую часть. Вот это на уровне командиров частей и ТД и ТП. Вот последний раз с Олегом встретился буквально через день, то есть 20 марта, и через две недели последний раз была встреча на южной, по-моему, окраине Симферополя. Также он передал деньги, свои личные средства на заправку моего автомобиля. Вот. И была назначена еще встреча для того, чтобы... Еще раз он заправил меня, еще раз сослуживаться. То есть я перевез командира части э, САК, и потом я еще должен был перевозить сослуживца. Вот. Я перевозил Мамчуровцев, перевозил командира корабля э, Прилуки, который передислоцировался с Севастополя в Одессу, вот, поэтому мне это знакомо было. Вот. Я еще раз хочу сказать: ни, никаких намеков, и тем более я, как водитель, который пересекал на собственном автомобиле блокпосты, подвигался тщательнейшему обыску как украинских, так и российских пограничников. Сначала это были беркутовцы наши, вот эти, которые перевертыши, вот. потом это были российские структуры. Обыск был очень тщательный. То есть, чтобы, допустим, я лично что-то перевозил запрещенное и вручал, допустим, Олегу, такого быть не могло быть, потому что ну, очень тщательный досмотр проверялись документы. Вот, даже несмотря на то, что я активист Евромайдана, ну почему-то вот меня даже я шутил, конечно, что в списке возмущен был, что у меня не было в списке активистов, когда паспортные данные сверяли. Вот у них была у Беркута вот, вот такая толстая тетрадь вот этих вот наших активистов. Но ну, вот меня не было в списке. Вот. Хочу, хочу заявить возмущение. Еще раз хочу э, значит, подтвердить, что никаким террористам я должен был здесь встретиться с, э, с журналистом о новости с Захаром, но он, к сожалению, не дождался, улетел в Москву. Вот. Хочу еще раз призвать масс-медиа осветить этот момент: что человек не обычный патриот Украины, как и многие другие рядовые, которые не светились, не бегали, не кричали: Вот тут, вот я такой герой. Майдана или чего-то. Вот я, например, 20-го уехал, 20-го я здесь был, и 26-го я был в Симферополе. Ну, чем реже я появляюсь здесь, в Киеве, тем у меня настроение более нормальное. После появления в Киеве у меня настроение падает из-за того, что я вижу. Спасибо. Скажите мне, пожалуйста, что известно кому-то из вас обставины пребывания Олега сейчас в Москве? Чи є якийсь з ним зв'язок, чи є взагалі якась інформація про нього зараз? Ні, ні в кого? Ми знаємо лише, що у нього дуже великі проблеми для при зустрічі з адвокатом, і ми знаємо, що буквально декілька годин тому і висунули звинувачення, що він є активним членом права учасником права сектору. Просто ну. Чи відомо в... вам про такий факт? 에, ви знаєте, воно було б, як то кажуть, смішно, якщо б якби не було б так грустно. Це просто, ну. Тобто нонсенс. ви не маєте інформації про те, що Олег може бути членом правого сексуату? Я глибоко переконана, я особисто, що він не, мог, не міг бути членом правого сексу. Угу, Це він творча людина, він не займався я політикою. Розумію. разумею, просто я хотел это подчеркнуть. Хотелось немножечко добавить, что на самом деле Олег Сенцов был патриотом, но не был никогда человеком с правыми какими-то взглядами. Его взгляды касались только того, чтобы его страна, его родина была чиста, была аккуратна. И те взгляды, которые разделяли миллионы людей, да, мы хотели все одного и того же, но никак это не касалось инструментов в виде там, правых взглядов или каких-то тем более правых действий. В принципе нет. Никогда, не при разговорах, он твердый человек, но эта твердость основана не на правых взглядах, а на его личных жизненных убеждениях и на его жизненных поступках. Мы знаем, что быть режиссером, как шутит сам Олег, нужно иметь характер прапорщика и душу, и душу романтика. И это слова Олега, извините. А, че? Та, будь ласка. І коли він їхав до себе додому, Сімферополь, а він сказав: Я їду знімати кіно. Я хочу знімати кіно. Чи були якісь спроби, намагання уже е, у вас е, налагодити процес комунікації, принаймні, або звільнення, почати звільнення Олега через державні установи, міністерства і так далі? Розкажіть, будь ласка, про це трохи. Е, так, звичайно, ми співпрацюємо з МІДом. трохи більше про це? Ну, я не можу зараз трохи більше, Дорогие потому что це все робочий процес. Зрозуміло я со своей стороны, пользуясь возможностью, что я пересекаю и продолжаю пересекать границу Украины и Российской Федерации, Крым, это уже Российская Федерация, вот я пытаюсь как-то донести и пользуясь возможностью, я готов заявить и российским масс-медиа на российской территории и подтвердить, что я неоднократно пересекал границу, неоднократно с ним встречался и ничего противозаконного я не перевозил, не вручал и не замечал за этим человеком. Вот И э, то, что он не в разговоре, один раз пожаловался, что за ним следят. И довольно-таки серьезно следят, потому что он даже вычислил, каким образом он менял телефон, и вычислил, что все равно они устанавливают эти спецструктуры, устанавливают, что они за ним следят. Ну, так, чьи-никши, добрые, вас почули, я вас запомняю. чьи есть вопросы у кого-то из коллег? Угу. Какие э, наступные кроки... Ну, без можливого відкриття якихось тактичних деталей ви бачите можливими. Що саме очікуєте, може бути наступним кроком України як держави, яка має захистити свого громадянина? Через дипломатические каналы это раз. И со своей стороны, все-таки достучаться до российских масс-медиа у меня есть выходы на башкир агентство, есть, то есть использовать различные выходы, потому что Россия она все подает информацию по-другому. То есть они взяли стрелочника они его бьют. Вот нам как-то надо немножко перехватить инициативу и где-то попытаться уклиниться, показать, что это не все так, не все черное в Украине, как это все пытается показать там. Вот, ну. Я бы хотела немножечко до даты. Со своей стороны, в моем понимании, патовая ситуация, что гражданина Украины задержали на территории государства Украины, и при этом мы говорим, что мы делаем для этого, что делает государство, да? некое государство, которое ведет противоправные действия, что мы можем сделать с агрессором. Безусловно, масс-медиа – это замечательно, безусловно, МИД – это замечательно. Мы, в свою очередь, надеялись, что где-то включатся и силовые структуры. Мы понимаем, что у нас сейчас на Востоке опять идут некие противоправные действия, да? оценок к этим действиям очень много. И, в частности, выпустили журналистов Live News, была надежда, что будет обмен. Поэтому мы и не исключаем в том числе и втручание СБУ, и все-таки обмен. Разумело. Да. можете вы сказать про то, что все высунутые извинения против Олега є неправдивыми, фактически я брехнею? Так да. Не? Мы можем утверждать, каждый из нас со своей точки зрения. Да. Да, это... Добре. Да. Доброе. Что... Да, Дякую велике за информацию. Бажаю вам в ваших спробах звільнити Олега. Тримайте нас в курсе, как развиваются еще и лично один момент хотел бы, то, что я обговаривал с Олегом, значит, по поводу вот предыдущей темы обсуждался вопрос о жертвах. Да? Вот я глубоко возмущен темой, что замалчивается количество жертв. И, ну, и Вы знаете, не, не тема, везде говорится. Не я хотел, бы, я хотел бы, чтобы присутствующие... Это не тема нашего брифинга, поэтому мы заканчиваем наш брейфинг. Это не є тема нашего брифинга, тому по Олегу... Нет, я, я лично от себя, как велике. руководителя, чтобы Дякую вы почтили память всех, всех, вот минуты молчания, пожалуйста, всех. Там людей больше тысячи человек, это я вам даю практически точно. Знаете, пожалуйста, минуту, давайте це, почтим память це этих того, людей. Ну... яку Великий.